Пускай нам говорит изменчивая мода, что тема старая — страдание народа, и что поэзия забыть ее должна. Не верьте, юноши, не стареет она. О, если бы ее могли состарить годы! Процвел бы Божий мир, увы! Пока народы влачатся в нищете, покорствуя бичам, как тощие стада по скошенным лугам, оплакивать их рок, служить им будет муза, и в мире нет прочней, прекраснее союза толпе напоминать, что бедствует народ, в то время как она ликует и поет. К народу пробуждать внимание сильных мира, чему достойнее служить могла бы лира. Я лиру посвятил народу своему. Быть может, я умру, неведомый ему, но я ему служил. И сердцем я спокоен, пускай наносит вред врагу. Не каждый воин, но каждый в бой иди, а бой решит судьба. Я видел красный день. В России нет раба. И слезы сладкие я пролил в умиленье. Довольно ликовать в наивном увлечении, шепнула муза мне. Пора идти вперед. Народ освобожден. Но счастлив ли народ? Внимаю ли песни жниц над жатвой золотою? Старик ли медленно шагает за сахою? Бежит ли по лугу, играя и свистя, с отцовским завтраком довольное дитя? Сверкают ли серпы, звенят ли дружно косы? Ответа я ищу на тайные вопросы, кипящие в уме в последние года. Сноснее ли стала ты, крестьянская страда, и рабству долгому пришедшая на смену свобода? Наконец внесла ли перемену в народные судьбы, в напевы сельских дев? Иль так же горестен нестроенный их напев? Уж вечер настает, овеянный мечтами по нивам, по лугам, уставленным стогами, задумчиво брожу в прохладной полутьме, и песнь сама собой слагается в уме недавних тайных дум живое воплощение. На сельские труды зову благословение, народному врагу проклятие сулю, а другу у небес могущество молю. И песнь моя громка, ей вторят долы нивы, и эхо дальних гор ей шлет свои отзывы, и лес откликнулся. Природа внемлет мне, но тот, о ком пою в вечерней тишине, кому посвящены мечтания поэта, увы, не внемлет он и не дает ответа.